Всем привет, друзья! С вами я, Дима, Сегодня мы будем играть в Майнкрафт, но це... Як... Как... Я не знаю, как це назвать, но це... Текстурпаки Новогодні, текстур паки лично для вас. І... И... І... И... И... Всех с новым роком! Всем желаю счастья, здоровья и еще вы были всех здоровья и... Счастливый! И, как вы видите, у нас, у меня на голове шапочка. Это первый турпак. Это новогодний турпак. Есть вот такая шапочка. Желто. Золото. Алмаз. Уже такая. Прикольнейшая. Вот так она сзади выглядит. И для зрителя. Это олень. Олень. Это уже олень. С маленькими маленьким И, и но название у вас на экране. Все, все пошло текстурпака, если честно, я. Я, мне, когда я его нашел, мне сам винду дуже сильно понравился. И я вам дуже сильно советую. Я из ним сам буду играть. Класс, еще название на экране и берите, закачивайте. Следующий текстур пак, вы, мабуть, дуже багато кто его бачил и дуже багато кто хотел его закачать. И это у нас э, на сундуке. Только если нет, такие, такие сундуки, как вы привычные не бы видеть. это вот такие сундучки. Прикольненькие. И неплохие, я бы тоже из ними бы играл. Есть вот такие сундук паспка. Это видно, что это паспка. И эндер сундук. Эндер чест. На самом деле, это один из больших модов, которые еще добавляют из меня эндер сундука. На самом деле, это очень круто. Дуже круто. И у вас название на экране. Берите. Это у нас э, другий текстур-пак. Я с ним тоже буду играть. И, как вы понимаете, следующий у нас э, текстур-пак у нас будет на мобов. Мобы у нас... Спам Крампус. Чеки, я не знаю, как сочетается. Если вы знаете вот этого персонажа, может сойти злодей, но это босс. Я вот тут могу заспаунить. Вот, Крампус. И кто его знает, это такие э, мини-хоррор. Типа, новогодний счастье не дуже скоро, дуже скоро заканчивается, и вот ужастики. Это те, кто любит дуже сильно ужастики. Пожалуйста, поиграйте. Название у вас то на, на экране. Да, винча так может кричать. У вас название все мода у вас на экране и до да, сайт на LTC обов. я оставлю в комментариях. Пожалуйста, берите и наслаждайтесь. Умнее, мабуть, дроблю. это это чисто такие босс мини боссик кто кто хочет нам поиграть пожалуйста я не я не буду вам, вам уважать. и это будет третий мод третий это вот это уже именно был мод а не текстурпак. <coughs> следующий у нас текстурпак, именно уже текстур пак на двери практически на все выйду двери дверей кроме мидных о чем минус что тут нема мидных это конечно э, немного минус да тоже пожалуйста вот такая вот такая чудо блюдо, честно я и вот этим текстурпаком сам сейчас играю и и мне прям нравится. Я прям из ним прям сейчас играю. То есть, да. Он мне дуже не нравится. Вот, типа, такая... Плюс, э, плюс новогодний вайб. Сейчас плюс новогодний вайбик. Вот. Такие джели. У вас название, опять же, ну, на экране. А мы... Переходим до следующего мода. Это уже надо до... У вас сейчас будет небольшая склейка. Три, два, Та-дам! Я не знаю, я по таймингам успел. Но это следующий, именно это уже текстур пак. И название у вас на экранах. Еще э, повторю, Вин у нас изменяет что? Вин у нас, опять же, изм... с этих изменяет полностью. То есть, вин изменяет э, сет брони, если я не ошибаюсь. Если я ошибаюсь, извиняйте. Да, вин изменяет сет брони. Вот, вот, такие, я не знаю, что на инши не действуют. Но на инши не действуют, обидно. Вот такие Вон э, вонистички. Я думаю, что, если честно, я это один из тех глобальных тих которые очень много что, заменяют. И они даже заменяют колер земли. И тут вот обычная скриня. Ну, это чисто а, тот то, текстурпак на скрине, который вы, мабуть, очень много видели. все такие текстурпаки. Вот такие скрини вы, мабуть, дуже бато туда бачили на самом-то деле. Дуже бато туда. И вин заменяет даже сундук. Прикольно. Цей текстурпак дуже бато что заменяет. Дуже бато. Например, <с <Jedi> <с <AfD> крылья, элитры. И вин заменяет тотем. Название еще раз у нас от, было на экранах. Вот, пожалуйста, еще одна. Еще раз, но, конечно, вы не можете побачить, как все эти те литры, потому что у меня плащ. Дождь, да. Вин заменяю ОТ. Сейчас, может, я там на сайте бачу, что еще дерево, дерево даже вроде бы заменяю, если не ошибаюсь. И вин заменяет дуже бат блоков. Дуже бат блоков. Да. Менять дерево. И это у нас что? Елка? Да, ой, дерево. Такие. Вот такая типа сира. Блин, кстати, вот это, если вот такая была, наоборот, тише было бы. И заценить, как оно Чисто мини мини елка мини елка Давайте сейчас и вырастем, побачим, что выросло вообще. С этой мини елки да, тут костная у нас. У нас Наша вроде бы тут здесь, да вот. И давайте глянем. И оно вот так у нас выглядит. Конечно, когда оно саженец на мало кучейшее выглядит <laughs> на самом деле. И оно изменяет все двери. Вау! Это круто, на самом деле. Даже очень. Но железный, кстати, не заменяю, обидно. Но заменяю именно вот старые двери. Вот это вы. Вот это старые двери. А вот эти новые... Не заменяю. Это, походу, для старых версий. На самом-то деле. И он даже заменяет траву, на самом-то деле. Это очень прикольно. Это, если честно, дуже прикольный выглядит. И... Честно, я бы сам с таким поиграл. И он даже лишайник даже на меня и найти гирлянд. Кто не знает, лишайник это вот эта байда, яка у нас росте в пещерах. Тож, да. прикольно. На самом деле я сам с этих тупак не так давно побачил. То есть я его дивлюсь, можно сказать, и разом с вами. А не тортик. А, не, не, не заменяет тортики, обидно. И то ж я дивлюсь разом с вами. Да. Это, один, но нам одна, одна та, та, та. это, я, потому что червички остану. Потому что мы с на самом деле, не надо. И... Если вам нравятся такие турпаки, пожалуйста, закачивайте у вас все названия в комментариях. Вы прямо сейчас можете и ты закачать его и один в свободном доступе. Еще я ссылку на именно вот на сайт... Вот именно сайт вот эти вы все приколюхи, я оставлю в комментариях и вы можете без проблем подвигаться. Это я даже специально для вас сейчас это сниму. Флэш. Сейчас. Олег, Хопа! и блин, он не заменяет литры. Это на самом деле, но обидно и досадно на самом деле. Дуже досадно на самом деле это узнавать, что он не ЗАМЕНЯЕТ меня Дуже обидно. Я ду я ожидал немного побольше. Но если вам нравится такие ТЕКСТУР паки, пожалуйста, закажите. то я думаю, что Вайзер будет вот, играть. Вы нажали себе, блин. блин, блин. Кто хочет поиграть с таким текстурпаками, пожалуйста, горите и закачивайте. Они все в бесплатном доступе. если еще это все текстурпаки для телефонов. То да, и можете закачать. Ты, но там надо специальная версия, если не ошибаюсь. Там надо специальная версия и сайте было сказано, что они изменяют эндер кристалл. Но это не факт, это неправда. Давайте на инши дерево подаемся. Почему бы и не? Вот, например, тут вот эти все дерево. Я думаю, подавилось. А, мы не давились на это и все. таки всадим и выращиваем. И у нас тут будет сейчас дерьмовый лист Ну это понятно Оно никак никого не вмигнется Вау Вау Неплохо на самом деле На самом деле неплохо Ух ты Знаете, это, это, знаете на что выглядит? Выглядает все на Игрушки Дуже прикольно. Неплохо. Вау. А что дождь как будто Листья на дождь. Прикольно. Кто что хочет закачать еще раз? Вот вам ссылка. Ссылка в комментариях. И понял сам не как бы разумеется, все не для таких высоких версий, как у меня. У меня на данный момент версия очень высокая стоит и она изменяет только старые дерева. То есть даже вот мангровые даже могут не имеет смысла Ну давайте А нет! Даже, мабуть, не ма Манго, за меня на самом деле странно. Манго не такое. И такая же старая не такая же новая дерево, на самом-то деле. Если так подумать. <coughs> то ж, если хотите закачайте, а мы, мабуть, будем на чем прощаться. Сейчас я даже, мабуть, проверю, чем у меня завышились все эти моды или текстурпати. И я чат проверил вы можете, кроме что закачать а, вот эти все за текстурпаки, не считая вот ци, этих двух. Я не знаю, что они добавляют, я их вот скачал. Я даже вот скажу, покажу, что они вам добавляют, может кто то заметил, но они добавляют парик. Буквально парик, который можно есть. Называется Cookies. Я не знаю, как все переводить, не помню, у нас самом деле ее можно даже поставить, вот кроме что можно сгибнуть и всё. На самом-то деле, это, это все моды, вот даже вам можно сейчас показать все их названия. Вот. Вот я и выглядит, без вот этих двух. В целом, 4 текстурпака и... Ой, 3 текстурпака и один мод. Не наедь. Как он там называется? Вот, пожалуйста. А... Будем... Давайте уже будем заканчивать на тему. С вами был я, Дима. То есть... Диманчик. И всех с Новым Роком, с Новым Счастьем и с прошедшим 2025 Роком. Всем до встречи, всем пока, пока-пока, пока, пока. пока, пока.